Самой маленькой тонкости, как раз сейчас вот ветер, и вследствие определенной парусности рассады, да, то есть если вы ее срезали поздно, либо характеристика сорта такая, что он дает очень длинные побеги, она вытягивается, вы ее садите, она имеет там 25-30 сантиметров над землей, еще как бы крупный довольно лист, ну даже может быть и не очень сильный ветер, достаточно будет, чтобы она просто упала и начала потихонечку отмирать. Видим место перегиба. Вот. Не спешите такую рассаду удалять. В общем, если она укоренилась довольно, эта рассада довольно серьезно укоренилась, то из нижней части, ближайшей в основном к месту перегибу, начинает точка роста просыпаться. Ближайшие с пазухи вот этого листика, проснулась точка роста. И она довольно быстро догонит, так как корни дают довольно серьезное питание. Отходит питание от верхней части, которая начинает отмирать. Вот это питание все мобилизируется, входит в эту точку. И этот кустик довольно быстро догонит своих соседей. Прошла неделя после съемки. Как мы и говорили, та часть, которая была поломана ветром, отсыхает, желтеет постепенно. А нижняя точка роста из пазухи вот этого листика начала расти. Вот уже, видите, выбросила 4 листика. Прошла всего лишь неделя после нашей съемки.